Раз у меня Хэнк болеет, но вот опять он там гулял, что ли. Мы с ним гуляли, опять какие-то палки и листики на него напали. Но я возьму лучше вот это. Где у него там сопли? Вот вы... Так. Вытираем сопли платком, чтобы их ни капельки не было. Что ты шмыгаешь? Я же убрал все сопли. Микстуру дам замечательную. Малышка. На микстуру. В кишечнике надо убрать эти микробы, которые они меня уже задолбали. Сейчас уберем, чтобы их вообще не было. Держитесь у меня. Получите. Кишечник сделали. И там больше нет микробов, и все. Все. Я помог Хэнку, то есть лечить сопли. Хотя там какими-то палками и листиками гулял, что ли, без меня, не знаю. Мы с ним гуляли. И поэтому он заболел. Но зато теперь я ему помог вытрить сопли и дать микстуру. И он выздоровел.